И у многих из вас интуитивно вы чувствовали, понимали, где-то знали, где-то ожидали. Да, вот как ощущение было, что что-то все-таки в наших отношениях не так. Что-то трет, что-то скрипит, да, что-то, вот какие-то вибрации неправильные, да, в ходе движения, да, вот не гладко как-то эта карета едет. Ощущения у вас эти были.